Здравствуйте все! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания на песке для вас. Дорогие мои зрители, гости канала, огромное вам спасибо за ваши лайки, за ваши хорошие добрые комментарии, за вашу подписку. Земной вам поклон. Тема сегодняшней отсыпочки звучит так. Можно ли ему доверять? Обманет ли? Предаст? Чего ждать от этого человека? Если тема вам интересна, пожалуйста, загадайте. Загадайте на любимого, либо на того, кто вам интересен. Представьте этого человека, назовите по имени, посмотрите на песочек и задайте такой вопрос. Могу ли я доверять? Назовите человека по имени. Обманет ли он меня? Предаст? Чего ждать от этого человека? Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Итак, давайте же посмотрим, чего вам ждать от этого человека. Обманет ли, предаст ли, как поступит. Так, что я хочу вам сказать. Во-первых, можно ли ему доверять? Да, можно, но здесь есть одно большое но. Человек сам по себе какой-то нестабильный. Здесь очень важно в общении с этим человеком правильно давать ему информацию. И вы, сказав что-то, должны 100% быть уверены, убедиться, что он вас правильно понял. Потому что у него какой-то совершенно другой взгляд. Ну, вы совершенно разные. Смотрите, если вы вся такая прямая, честная, открытая, да, у вас нет полутени, для вас там нету, да, там каких-то серо-буро поцарапанных цветов, то у него какая-то муть происходит в этом плане. Он не всегда может услышать, либо понять правильно то, что вы говорите, либо кто-то другой говорит. Возможно, вы уже с этим сталкивались на других примерах. Да, возможно, вот он что-то посмотрел вместе с вами, да, либо кого-то послушал, и у него какое-то совершенно странное мнение случилось, либо сложилось по этому обстоятельству. Вы на него смотрите и не понимаете. Вроде как бы одинаково слушали, да, вы поняли одно, он понял совершенно другое. Здесь именно в этом может крыться какой-то вот подвох в отношении этого мужчины. Если вы ему доверяете какие-то тайны и объясняете, почему это тайна, почему там важно молчать, не говорить, и убедились, что он вас правильно понял, здесь никаких проблем не будет. Но если вы не донесли до него, да, вот прям по полочкам не разложили, почему не нужно об этом говорить, либо это обсуждать, либо выносить на всеобщее обозрение, он без всякого зазрения пойдет и сразу же всем все расскажет. Вот этот момент есть. Он не хвастун, но он любит гордиться, например, вами, если вы в браке, вашей семьей, любит, там, я не знаю, перед друзьями, да, не похвастаться, а, например, показать свою значимость, свою существенность. Либо вот как мне повезло, какая у меня там прекрасная семья, жена, либо какой я молодец, да, заработал деньги. То есть это не хвастовство в чистом виде, а желание о себе рассказать, там, да, показать себя в лучшем свете. Поэтому всегда об этом знайте и помните. Будет ли он вам изменять, обманывать, да, что-то где-то от вас скрывать? Ну, я так скажу, я не вижу здесь прямых дорог на измены. Слава Богу, нет, этого я не вижу. Но если вы этого человека будете от себя отстранять, отделять, лишать его, например, тепла, да, я не говорю про интимную жизнь, просто про тепло. Этот человек нуждается в тепле, он словно маленький ребенок, да, вот новорожденный, его нужно постоянно любить, холить или лелеять. Если он лишается этого момента, он будет искать его на стороне. Не измены, вот, не физического акта, да, измены, что вот мне нравятся женщины, я охотник, я на них охочусь, а именно, чтобы его там пожалели, сказали, какой он хороший, какой он добрый, там, замечательный, да, там, обогрели, обняли, там, поцеловали. Вот этого ему хочется. И если вы не желаете попасть в такую ситуацию, если вы, в принципе, желаете все это заблокировать, почаще его, вопреки всему, даже если поругались, поссорились, идите первой навстречу, приласкайте, пожалейте, покажите, что все тепло и вся любовь мира, она именно в ваших объятиях, не в каких-то других чужих, а именно в ваших. Если у человека есть мама, и к маме он очень сильно привязан, это может быть для вас проблемой, потому что ему мама нужна именно для вот этой связи, да, для этого тепла. Вы можете с ней конкурировать за его любовь, но это совершенно
деструктивный подход. Любит он вас как женщину, а ее он любит как свою маму, да? Женщину, которая подарила ему жизнь, которая его любит, которая его понимает. Здесь лучше всего будет действительно где-то закрыть глаза на его сильную привязку к маме и просто, я не знаю, в эти моменты абстрагироваться, либо переключаться на что-то другое. Что касается каких-то предательских действий в отношении вас, вашей семьи, вашего будущего, нет. Этот мужчина, он ради вас будет стараться, он будет в семью нести, он защитник. Вот видите, он крылья расставил, он защитник. Он будет ради семьи стараться, ради детей, ради дома, ради будущего. Такой, знаете, все в дом тащу. Может быть, это состояние к нему придет попозже. Вот либо он уже с ним родился, да, и оно пока в нем дремлет до определенного рубежа в возрасте, либо вот человек просто еще не построил, да, то самое гнездо, в которое он должен все тащить. Но я вижу, что он хозяйственный. Я вижу, что он либо деньги будет собирать, либо будет добро собирать, да, все копить, своими руками делать. То есть он до этого состояния рано или поздно дойдет. Либо он уже в нем находится, либо он к нему придет. О чем я хочу вас предупредить по поводу этого мужчины. У этого мужчины, вопреки его внешнему виду и сегодняшнему дню, слабенькое здоровье. Слабенькая в плане сердечной кровеносной системы. Здесь очень четко это показано. Конечно, не дай бог, у него что-то, кровь, вены, да, циркуляция крови. В чем проблема? Человек абсолютно игнорит эту тему. Человек живет на износ. Причем он может очень много либо работать, либо, знаете, совершенно не обращать внимания на какие-то болевые ощущения. То есть болит, поболит, я полежу, да, переболит. Выпил таблеточку, отдохну, все пройдет. Не любит врачей, не любит, скажем так, время проводить у докторов, в поликлиниках. Он этого избегает. Я больше вам скажу, скорее всего, он с детства боится, может быть, каких-то манипуляций, связанных с инъекциями и прочее, прочее. Если вы понимаете, что да, это про него, это ваш вариант, девочки, я тут вас просто заклинаю. За шиворот этого человека и обязательно каждый, я не знаю, сколько, год, да, либо 6 месяцев к кардиологу, к флебологу, вот именно проверять кровеносную систему. Опять же таки, нужен спорт. Не надрываться на работе, если особенно мужчина работает в каких-то тяжелых условиях, да, не дай бог, какие-нибудь шахты, холодные какие-то регионы, да, где постоянный холод, ветра, подмораживаться человек может. А обязательно регулярные проверки, правильное питание, активность спортивная именно, да, кардио всякие. Вы должны как женщина, как любящая женщина, жена проследить за этим делом. Потому что у него, я не хочу, конечно, это говорить, но я вижу, что линия его жизни, она не такая уж и прям длинная, да, прям сказала, все, вы уж простите, накаркала, да, чур меня, чур, но тем не менее, я говорю то, что я вижу. Но я вижу, что вы можете именно оберегая, защищая и контролируя его года жизни, да, продлить. Поэтому, мои дорогие, обращайте на это внимание. А у кого-то отыграется наоборот, что мужчина здоровый и внешне, и внутренне, но у него какой-то внутри чертенок сидит, который его на какие-то безумные действия толкает. То есть мужчина может любить скорость, мужчина может любить какие-то, азартные игры, либо какие-то споры, да, на слабо, да, кого-то брать. По глупости человек может где-то оборвать свою жизнь, да, либо потерять свое здоровье. Здесь очень важно с него, я не знаю, он у вас честный, я вижу честный, если слово даст, будет держать. Взять любой ценой с него слово, что он, например, не будет гонять на машине, что он не будет идти на какие-то глупые споры. Это очень важно. Вы знаете, вы женщина особенная для него. Вы можете поменять его жизнь, и не только продолжительность жизни, но и качество его жизни. Как серьезно вы отнесетесь к его здоровью, к его будущему, настолько долго он сможет прожить без всяких проблем, да, и наслаждаться этой жизнью. Говорите ему об этом. Но он вас просто не поймет. Он посмеется, скажет, да ерунда, мелочи ты говоришь. И если вы будете его строго контролировать, я вижу, что вы сможете все сделать и все исправить. Мужчина неплохой, да, с особенностями, но ему можно доверять, опять же таки, да, убедившись, что все правильно понял. Разложили по полочкам, сказали, тому не говори, это делай, это не делай. Все, убедились, слово с него взяли, знаете, что все будет хорошо. И если вы просто сказали, да, это секретик, секретик он пойдет и дальше другим передаст. Вот такой
человек. Изменять, я вам сказала, не будет, но вы его не лишаете. Не лишайте тепла, не лишайте интимных радостей и не лишайте своих, вот, даже, может быть, поучительных речей. То есть ни в коем случае нельзя уходить в молчанку. Ну и, конечно же, следите за здоровьем этого мужчины. И тогда, мои девочки, все будет у вас хорошо. И отношения у вас будут радовать, и сами себе будете рады. На этом у меня все. Спасибо всем за внимание. Всем пока-пока.